Стихотворение Дмитрия Сухарева «Черными горами» увидел очень давно, понравилось. Мелодия родилась моментально. Может быть, не самая лучшая, не самая хорошая, но какая вот, какая родилась. А о том, что есть другие мелодии на эту песню, на эти стихи, я не знал. Интернет тогда не было. По фестивалям я, в общем-то, никуда не ездил. Жил здесь и живу на севере. Вот. Ну, что получилось, то получилось. Попробуем записать. А мне краса не судьба, черными горами не студи чумного лба, черными ветрами, не при звездах и луне, не под черной тучей. Не толкать ладонью мне двери не скрипучей. Ничего мне не понять на высоком ложе, поцелуем не унять чей-то дивной дрожи. Не цепляться за плечо на краю обрыва. Отчего ж так горячо, отчего счастливо? Не срывался я хмельной в пустоту обвала. Ничего того со мной сроду не бывало, не бывало до сих пор, и не будет случай. Не бывает черных гор, двери не скрипучей. И не снится мне обрыв прямо с круче горной, где сидит, глаза прикрыв, старый ворон черный, старый ворон черный вран. Все он ждет, зевая, пока вытечет из ран моя кровь живая.